Если вы готовы мириться с умеренной мощностью и не ищете максимальной спортивности, то Mazda CX-5 остается очень выгодным предложением. И главное отличие от прошлого поколения – больше собранности, больше зрелости. Ощущение, будто автомобиль перешел на класс выше. Сегодня очень важный выпуск. Перед нами кроссовер, который входит в число мировых бестселлеров. И именно поэтому этот обзор так важен для огромного числа покупателей. Сегодня мы сравним новое поколение с предыдущим. И, конечно, самое интересное – это езда. Главный вопрос. Сохранилось ли ощущение настоящей Mazda? Мы это выясним. Поехали. Начнем с дизайна. Перед нами новое поколение Mazda CX-5. Передняя часть изменилась, но это не революция, скорее аккуратная эволюция. Новый рисунок оптики. Это уже не одна сплошная линия, а будто два уровня, один над другим. Смотрится современно, но без резкого разрыва с прошлым поколением. Сегодня у нас белый цвет. В студии был Soul Red Crystal, очень красивый оттенок. Но я подумал, что мой образ лучше сочетается с этим автомобилем, хотя возможно наоборот. В гардеробе у меня не так много Soul Red Crystal. Теперь о габаритах. Длина 4 метра, 69 сантиметров. Это на 12 сантиметров больше, чем раньше. И примерно половина этой прибавки ушла в пространство для ног. Посмотрим позже, насколько это ощущается в реальности. Базовые версии идут на 17-дюймовых колесах. Здесь 19 дюймов, потому что это более продвинутая комплектация. Черные элементы создают хороший контраст с белым кузовом. Обратите внимание на черные расширители арок. Перед нами топовая версия, но, как вы знаете, даже из нашего личного опыта покупки автомобиля, я обычно сторонник средних комплектаций. Лучше взять золотую середину и добавить только те опции, которые действительно нужны. Типичный силуэт кроссовера, сзади тоже обновленная графика фонарей. Но снова это эволюция, а не радикальный редизайн. И обратите внимание на настоящие выхлопные патрубки. Так что полиции фейковых выхлопов сегодня делать нечего. Черный глянцевый элемент особенно эффектно смотрится в сочетании с этим цветом Rhodium White. Контраст действительно ярче. Эта Mazda CX-5 доступна как с передним, так и с полным приводом. Сегодня у нас версия с передним приводом. По европейским характеристикам разгон до 100 км в час 10,9 секунды для версии с полным приводом, 10,5 секунд для переднего привода. К интерьеру вернемся совсем скоро, там много интересного. Но сначала техника. Под капотом атмосферный 2,5-литровый 4-цилиндровый двигатель. Есть система отключения цилиндров и мягкий гибрид. 24 вольта, а не 48. И знаете, в этом есть плюс, без турбины. А значит потенциально выше ресурс. На один сложный узел меньше. В североамериканской версии мощность на 87 лошадиных сил выше, там мотор ощутимо бодрее. Здесь цифры скромнее, но возможно мягкий гибрид немного компенсирует нехватку мощности. И в целом видно, на чем сделан акцент. Это не автомобиль про максимальную динамику, это автомобиль про соотношение цена-возможности. О стоимости поговорим позже, но уже сейчас можно сказать, сильная сторона Mazda CX-5 всегда была именно в грамотном балансе цены и того, что вы получаете взамен. Кстати, площадь шумоизоляции увеличили. И в целом поработали над NVH, шум, вибрация, акустический комфорт. Позже на тест-драйве я уделю этому особое внимание. Потому что на бумаге цифры разгона выглядят скромно, и кому-то мотор может показаться слабоватым. Но мы обязательно проверим динамику на автомагистрали здесь, в Испании. Теперь подвеска. Пружины сделали мягче. При этом используются амортизаторы с частотной зависимостью. Они не меняются в зависимости от режима езды. Это пассивная адаптация, она работает постоянно. И мне особенно интересно, как все это проявит себя на дороге. Посмотрим, насколько удачным получился баланс. Обшивка дверей. Верхняя часть жесткий пластик, причем действительно жесткий, хотя визуальная текстура есть. Выглядит лучше, чем ощущается. Мягкая зона только здесь под локтем. И вот эта вставка искусственная кожа. Зато кнопки стеклоподъемников приятные. Глянцевая поверхность, аккуратный ход, щелчок четкий, тактильное ощущение хорошее. Единственный момент.
Но есть то, чего не встретишь даже у машин в 2 раза дороже. И я специально уточнил это у Mazda. Передние боковые стекла акустические, ламинированные. Причем это не опция. Это предусмотрено для всех комплектаций. И за эту цену это действительно впечатляет. Уверен, на автомагистрали разница будет ощутимой, когда мы оценим уровень шума. За это однозначный плюс. Внизу снова жесткий пластик, без мягких покрытий. Перед нами полностью новая передняя панель и новое рулевое колесо. Кнопки на руле сенсорные, емкостные, физические по одной кнопке слева и справа. Но за каждой скрыто около 10 функций. Есть тактильная отдача и щелчок, обратная связь приятная, но все равно одна кнопка на все. Лично я не самый большой поклонник такого решения. И снова тот же подход. Вместо логотипа просто надпись бренда. Как вам такое решение? К панели приборов и экрану вернемся чуть позже. Теперь сиденье. Здесь кожаная отделка в максимальной комплектации. База полностью тканевая черная. В средних версиях ткань в центре и эко-кожа по бокам. Причем доступны разные цветовые решения, в том числе более светлые варианты. Лично я бы снова выбрал среднюю комплектацию, потому что эта кожа довольно жесткая. Поверхность не самая комфортная. При этом сама эргономика сидений хорошая, посадка правильная. Поэтому ткань в золотой середине дает даже более приятный дышащий комфорт. Хотя для кожаной версии доступна вентиляция сидений. Запас по высоте при росте 1,89 м все отлично. Светлый потолок создает ощущение простора. Есть панорамная крыша, теперь к шторке люка. И ее можно открыть вручную. И это опция для этого автомобиля. Рад, что вообще есть механическая регулировка. Регулировка рулевой колонки механическая, вверх-вниз, вперед-назад. И это абсолютно нормально для этого класса. Теперь к полностью новому кокпиту. Материалы. Верхняя часть мягче, но не слишком. Выглядит мягче, чем ощущается. В целом визуально все аккуратно, но по тактильным ощущениям это скорее средний уровень. Бардачок с доводчиком, но очень небольшой. Поместятся разве что документы. Теперь главный элемент – экран мультимедиа. Здесь максимальная версия 15,6 дюйма. Он действительно большой. Даже возникает вопрос, не слишком ли большой для этого кроссовера. И как он интегрирован в панель. Зазоры выглядят не идеально. Есть ощущение, что более компактный экран смотрелся бы гармоничней. В базовых и средних комплектациях 13-дюймовый дисплей. В Европе топ называется Хамура, в США премиум или премиум плюс. Логика по рынкам примерно одинаковая. И честно говоря, я бы снова выбрал среднюю версию. Тканевые сиденья, меньше экран. Мне кажется, это даже лучше подходит к характеру автомобиля. Сейчас включена камера. Другая дверь открыта, поэтому картинка выглядит странно. Но в целом видно, графика не самая быстрая. Вычислительной мощности здесь немного. К экрану еще вернемся. Интересно, что здесь есть встроенная поддержка Google Maps. И, конечно, можно подключить Apple CarPlay или Android Auto по желанию. Руль, как я уже говорил, в целом приятный. Есть подрулевые лепестки, если хотите переключать передачи вручную. Коробка 6-ступенчатый автомат, механики нет, и мне такой классический автомат нравится. Центральная консоль довольно крупная, спереди адаптивные подстаканники с регулируемыми фиксаторами, этого достаточно. Есть ниша для мелочей, электронный стояночный тормоз. И отдельная зона для смартфона с беспроводной зарядкой. Кстати, отделка здесь ощущается качественнее, чем на дверях. Подлокотник с раздельным открытием, решение напоминающее Mercedes-Benz GLC. Внутри достаточно места для смартфонов и мелочей. Один разъем USB-C поддерживает подключение к системе. Можно и по кабелю, и по беспроводной связи. Второй USB-C только для зарядки. Причем мощность хорошая, телефоны заряжаются быстро. Хотя лично я все равно предпочитаю кабель. И вот об этом нужно поговорить отдельно. Температура теперь регулируется через экран. Теоретически можно и голосом. Но раньше здесь был полноценный двухзонный климат-контроль
с физическими кнопками и шайбами. Mazda всегда позиционировала себя как бренд, который сохраняет кнопки и классическую эргономику, и именно это многим нравилось. Сейчас в новых моделях физические элементы управления постепенно исчезают, и, на мой взгляд, это спорное решение. Покупатели Mazda часто выбирали ее именно за более консервативный, понятный интерфейс, и в этом был смысл. Лично мне жаль, что мы теряем физические органы управления. Я не считаю это шагом в правильном направлении. Тем более, что многие производители уже возвращаются к кнопкам. Даже Volkswagen признала проблему и начала возвращать физические регуляторы. На руле по-прежнему есть полуфизические кнопки, через которые можно быстро найти нужные функции. Есть одна очень важная кнопка, о ней подумали? Она расположена слева от рулевого колеса. Нажимайте один раз, и звуковое предупреждение превышения скорости по требованиям ЕС отключается со стороны водителя. Еще раз о кнопках на руле. Здесь меняется оформление цифровой приборной панели. Можно переключать режимы движения. Normal и Sport. В Sport оформление становится красным. Доступны разные варианты отображения приборов под настроение. Есть проекционный дисплей. На камере его сложно увидеть, но в реальности он довольно четкий. Главное меню мультимедиа выглядит так. Интересная особенность. Встроенная поддержка Google Maps. Навигация интегрирована прямо в систему автомобиля. При желании можно использовать и карты через Apple CarPlay. Интеграция CarPlay выполнена хорошо. Камера вызывается отсюда же. Можно пролистывать меню. Есть функция прозрачный капот, виртуальный обзор под передней частью. Теперь переходим назад. И первое, что бросается в глаза, дверь открывается почти на 90 градусов. Это очень удобно для установки детского кресла. И в целом посадка и высадка получаются комфортными. Изофикс по краям заднего дивана. Можно опустить центральную часть. Есть лючок для лыж. Также регулируется наклон спинки. Чуть вертикальнее или немного назад. Диапазон небольшой, но сама возможность плюс. Даже в более дорогих моделях такое встречается не всегда. Внизу два разъема USB-C. Подогрев задних сидений доступен как опция. Теперь главное – увеличенная колесная база. Пространство для ног стало заметно больше, чем в прошлом поколении Mazda CX-5. Посадка комфортная. При росте 1,89 м места по высоте достаточно. Светлый потолок добавляет ощущение простора. И интересно, если сравнить с Mazda CX-60, то CX-60 не дает больше пространства сзади. По ощущениям даже меньше. И сейчас посмотрим, как обстоят дела с багажником. Объем багажника 580 литров. Это на 60 литров больше, чем раньше. Значит, часть увеличенной длины действительно пошла в практичность. Боковая шторка без направляющих. Можно установить вертикально. Удобно. Интересно, что теперь объем даже на 10 литров больше, чем у Mazda CX-60. Ширина около 1 метра. И даже в зоне колесных арок пространство остается приличным. Длина пола почти 1 метр. Есть дистанционная разблокировка спинок. Хотя срабатывает не всегда. Если ремень под нагрузкой, механизм может не сложиться. Иногда приходится немного помочь рукой. Но в целом система работает. И еще один момент, который приятно удивил. Здесь доработали переход между полом багажника и сложенными спинками. В более крупных кроссоверах Mazda я это критиковал. Там стык выглядел неаккуратно, здесь все заметно лучше. Если сиденье настроено под меня, длина грузового отсека почти 1 метр 80 сантиметров. По бокам есть крепежные элементы и петли, можно фиксировать груз. Высота проема около 80 сантиметров. В целом багажник получился действительно практичным.
И возникает вопрос. Зачем тогда Mazda CX-60, если речь идет именно о пространстве? Возможно, ради более классического управления с кнопками, но по объему преимущества нет. Поехали. Это было ускорение с 40 до 80 км в час. Новая Mazda CX-5. Атмосферный 2,5-литровый 4-цилиндровый мотор. Теперь с мягким гибридом. Еще раз, от 60 до 100 км в час. Поехали. Вот так. Скажу честно, нормально. Я ожидал худшего. Потому что когда слышишь 141 лошадиную силу для Европы, думаешь... В Северной Америке ведь 187 лошадиных сил. Это звучит заметно бодрее. Но здесь помогает гибридная надбавка к крутящему моменту. И, надеюсь, это дает и выигрыш по эффективности. Я обнуляю расход, чтобы позже показать вам реальный показатель. Все равно считаю, что для автомобиля такого размера динамика могла бы быть чуть живее. Разгон до 100 км в час 10,5 секунд для переднего привода. Полный привод 10,9 секунды. И это, честно говоря, не мотивирует выбирать полный привод. Но, повторюсь, я ожидал, что будет хуже. Руль держится отлично, и самое главное ощущение. Очень приятная обратная связь, и вот это как раз тот момент, где возникает главный вопрос. Насколько это все еще настоящая Mazda? И ответ по ролю да, это действительно маздовское ощущение. Еще раз, 75-120 км в час, поехали. Да, я бы сказал, нормально. С этим можно жить. Да, с этим можно жить. Для немецкого автобана, конечно, хотелось бы чуть больше запаса тяги. Но слушайте, тихо, действительно тихо. Мы рядом с аэропортом в Барселоне, самолеты заходят на посадку. Но благодаря стеклам этого почти не слышно. Разница слышна сразу. Предыдущее ускорение было в режиме спорт. Сейчас возвращаюсь в нормал. И вот, пожалуй, самое главное отличие. Как сказала Лия, автомобиль стал заметно тише, чем прошлое поколение. Я это подтверждаю. Это действительно большой шаг вперед. Рулевое ощущение и раньше было хорошим, но сейчас оно стало более прямым, чуть более точным. И за счет этого немного более спортивным. Сам руль действительно удачный. Но главное, как машина поворачивает. И вот здесь все очень хорошо. Как ощущение? Хорошо. Да, хорошо. Подвеска тоже порадовала. Честно, я впечатлен. Пружины сделали мягче и при этом установили частотно-зависимые амортизаторы. Они не меняют настройки в зависимости от режима езды. То есть спорт ничего дополнительно не зажимается, но они работают адаптивно постоянно, пассивно. И пока настройка кажется очень удачной. Вот волны на покрытии, машина их аккуратно сглаживает. При этом кузов не раскачивается чрезмерно. Чуть-чуть, да, но совсем немного. Чувствуется, что настройка скорее мягкая. Это не тот автомобиль, про который скажешь «поехали гонять». Скорее едем спокойно, расслабляемся, все под контролем. Все под контролем. Но сейчас мы еще проверим поведение в связках поворотов. И, как всегда, главный тест – самочувствие Лии. Если я прохожу серию поворотов, и Лии при этом хорошо, значит машина получает фирменный штамп Лии. Именно так это мы называем. Штамп без укачивания. Пока что я действительно впечатлен тем, что предлагает Mazda CX-5 за эти деньги. И особенно это актуально для базовой или средней комплектации. Честно говоря, меня снова впечатляет, насколько автомобиль стал более собранным и зрелым по ощущениям.
Когда мы недавно ездили на арендованной версии прошлого поколения, впечатление было такое. Да, бюджетный автомобиль. И думаю, у Лии было такое же ощущение, но сейчас нет. Да, возможно, BMW X3 едет спортивнее, но он и стоит примерно вдвое дороже. Здесь нет ощущения дешевого автомобиля. По издовым ощущениям машина воспринимается более высокого класса, и это действительно приятно. Если говорить именно о вождении, пока до активной езды по извилистым дорогам автомобиль приятно удивляет. Он дает больше, чем я ожидал, и прогресс по сравнению с прошлым поколением ощутимый. Да, поклонники Mazda, и я в их числе, расстроены из-за отказа от физических регуляторов. На мой взгляд, это спорное направление. Это немного снизило ожидания. Были моменты в статике, которые разочаровали. Но в движении все иначе. Философия Джин Бэйтай, единство всадника и лошади, единство водителя и автомобиля. В Mazda CX-5 это чувствуется всегда, и в предыдущем поколении Mazda CX-5 это тоже было. И я рад, что здесь это сохранилось. Автомобиль ощущается связанным с водителем. Перестроение точное, реакции понятны. Вот это действительно сильная сторона. Перед тем, как съехать с автомагистрали, проверяем ассистенты. Адаптивный круиз включается с правой стороны руля. Есть активное удержание в полосе. Пока все спокойно, без нервных подруливаний. Работает контроль слепых зон. В зеркале загорается желтый треугольник. Первое впечатление хорошее. Система ощущается более зрелой, чем в прошлом поколении Mazda CX-5. Раньше я бы пользовался ассистентами реже. Здесь уровень заметно выше. Конечно, нужно тестировать глубже, но старт позитивный. Выход из режима простой. Легкое касание тормоза, и система отключается. Переход между ассистированным движением и ручным управлением происходит плавно, это важно. Мы уже проехали поперечную неровность. Пока покрытие было просто грубым асфальтом. Типичная история для района Барселоны. Интереснее будет на реально разбитой дороге. Едем чуть активней и попробуем найти неровности. Разбитые участки. Вот так. И мне нравится, насколько здесь тихо. Снаружи шум есть, но в салоне ощутимо тише. Разница чувствуется. Вот еще важный момент. Дорога узкая. И здесь понимаешь. Mazda CX-5 не гигантский кроссовер. Да, он стал длиннее. Но по ширине остается разумным. В таких узких местах это удобно. Будто специально под этот тест-участок подобрали, хотя нет совпадения. И это делает автомобиль универсальным. Он не слишком большой и не слишком маленький. Кому-то может показаться, что эта машина стала слишком длинной. Но за счет этого вы получаете заметно больше места для ног сзади. И, на мой взгляд, это оправдано. Переходим к поворотам и сразу подъем. Коробка сбрасывает передачу. Шестиступенчатый автомат работает корректно. Пока без претензий. Мягкий гибрид, кажется, немного сглаживает нехватку мощности. Но когда дорога идет вверх, это ощущается. Вот сейчас снова понижение передачи. И здесь чувствуется, что мотору немного не хватает запаса. Я не давлю газ в пол.
Не хочу нагружать двигатель чрезмерно. Да и пассажиру это было бы некомфортно. Так что в крутых подъемах хочется чуть больше тяги. Но автомат реагирует достаточно рано, и это помогает. Впереди серпантины. Быстро ехать нельзя, ограничения. В тесных поворотах рулевое ощущение остается очень приятным. Машина слушается. Смотрю на Лию. Все хорошо? Да, все нормально. Значит, пока что штамп без укачивания остается в силе. Давайте намеренно покачаем машину слева направо. Да, сразу чувствуется, это не ее стихия. Подвеска мягкая, ориентирована на комфорт, на прямой и на автомагистрали. Если вы спрашиваете себя, чего я не получаю за эти деньги, то ответ такой. Вы получаете удовольствие от вождения в обычном режиме, но если нужен действительно спортивный кроссовер, который может агрессивно проходить повороты, то это не он. Зато все остальное вы получаете за разумные деньги. И именно для этого мы и делаем тест. Чтобы честно сказать, чего ожидать, а чего нет. В Европе главный конкурент Volkswagen Tiguan. Нужно признать. Tiguan едет заметно более азартно. Здесь я спокойно еду и не чувствую желания ускоряться сильнее, а в Tiguan наоборот. Там можно ехать быстрее, и это воспринимается естественно. Особенно с опциональной адаптивной подвеской DCC с двухклапанными амортизаторами. С ней Tiguan действительно динамичнее. Отличный автомобиль. Но в нашем недавнем тесте цена была почти вдвое выше. И это уже не только BMW или Mercedes, даже Volkswagen выходит существенно дороже. Теперь Toyota RAV4. Новое поколение мы скоро протестируем. Ранее у Toyota на высоких скоростях шумоизоляция была не идеальной. По новой версии пока выводов нет. Но уже понятно, у RAV4 больше физических кнопок, подход более консервативный. Таким раньше была и Mazda. По ощущениям от посадки, RAV4 воспринимается как более классический кроссовер. А Mazda CX-5 ощущается чуть более легковой по характеру. Подробное сравнение будет позже, когда протестируем новый RAV4. Но в целом за те деньги, которые вы платите, CX-5 предлагает действительно сбалансированную езду. Сложно найти другую модель с таким соотношением цена-качество. И поведение на дороге это подтверждает. После серпантина ехали спокойно, без агрессии. И в таком режиме все работает очень гармонично. На умеренной скорости машина чувствует себя естественно, неровности отрабатываются уверенно, подвеска явно настроена на комфорт. И для назначения этого кроссовера это правильное решение. При этом по рулевому ощущению все равно остается фирменный характер Mazda. Есть точность, есть связь с дорогой. Если понимать ограничения, а это не спортивный кроссовер, то за рулем можно быть вполне довольным. Теперь к расходу. 7,4 литра на 100 км. Это примерно 32 мили на галлон по американскому циклу и около 39 по британскому. Сегодня у нас был смешанный режим. Город с использованием мягкого гибрида и автомагистраль около 120 км в час. Результат близок к заявленным данным. Это не полноценный гибрид, поэтому ждать сверхнизкого расхода не стоит. Но для атмосферного 2,5-литрового двигателя показатели вполне достойны. Всегда можно быть еще экономичней.
но с учетом темпа и условий результат хороший. Как вам такие цифры? Стартовая цена $30 тысяч в Северной Америке, около 35 тысяч евро в Германии. Если добавить опции, легко прибавить еще примерно 10 тысяч. Тогда получится около 39 тысяч долларов или примерно 46 тысяч евро, особенно если взять полный привод. Но можно остаться и ниже. Если выбрать грамотную среднюю комплектацию, именно ее я бы рекомендовал. Тканевое сиденье в центре, эко-кожа по бокам. Меньше экран, он даже гармоничнее смотрится в интерьере. И в этом случае вы попадаете в очень правильную точку. Платите разумные деньги и получаете много автомобиля. Внешне выглядит хорошо. Интерьер стал более зрелым. Да, мы потеряли физические кнопки, мне это решение не нравится. Но управлять машиной по-прежнему легко, это важно. Пространство сзади стало больше. И в целом это автомобиль на все случаи жизни. Его можно рекомендовать практически любому. Он подходит под разные сценарии. Семья, работа, поездки, повседневность. И при этом не стоит слишком дорого. Если не выбирать топовую версию, Mazda CX-5 остается одним из лучших предложений по соотношению цена-возможности. В той же ценовой зоне находится и Toyota RAV4. В Европе, конечно, есть и Volkswagen Tiguan, он дороже. Но многое зависит от лизинговых условий. Это всегда отдельная история. Что вы думаете о новой CX-5, напишите в комментариях.